В эфире рубрика «Дело вкуса». И сегодня мы будем делать елочку. Кристина, что за елочка? Мы будем делать елочку в стиле скраббукинг. То есть мы привыкли, что скраббукинг – это открытки или фотоальбомы. Сегодня мы выйдем за эти рамки и сделаем объемную вещь. Угу. Это будет у нас елочка новогодняя. Материалы очень простые. Мне что нравится в этой работе, что материалы – все, что найдете дома. То есть из подручных материалов, к примеру, к, к примеру, кашпо. Нету кашпо, пожалуйста, рюмку, стакан. Старую, старую чашечку из да. чая. Да, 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 коробочку можно, пожалуйста. Потому что она потом задекори... можно задекорировать и уже без разницы, что там внутри. Дальше кружево, практически у каждого дома есть. А вот украшения нам понадобится тоже все, что дома найдете: пуговички, старые брошки, бусинки, полубусинки. Все, что дома насоберете, все пойдет в дело. Бумага тоже у каждого есть. Если нет скраб бумаги, мы будем скраб -бумаги использовать. Если нет бумаги тоже любое, все, что найдете. Это может быть даже в принципе без бумаги одно кружево. Если нет бумаги, можно э, гофрированную бумагу, можно обычную альбомный лист взять, э, пожалуйста. Ну и все. Вот в основном это вот основные материалы. Итак, приступим к работе. Берем бумагу, альбомный лист. Э, это у нас размера 4 И сворачиваем. Основа готова, откладываем и возьмем э, скраб бумагу. Mm -hmm. Вот я ее нарезала по 3 сантиметра mm -hmm. длина во всю ширину бумаги. Mm -hmm. Вот. Дальше мы сейчас будем дыроколить, чтобы край ажурный был. Мы продыроколили край, вот такой ажурный у нас получилось и сейчас мы будем бегать то есть мы будем а, берете вот у меня инструмент для теснения вы же можете взять старую ручку не пишущие а, ножницы а, спицу что-нибудь и а, проводим линии где-то примерно на расстоянии 0 5 сантиметров и причем здесь мы будем делать так, который поменьше, туда и обратно то есть чтобы хороший сгиб Бородки. был, бороздки, да. Это нам нужно для того, чтобы у нас в дальнейшем бумага хорошо слушалась и хорошо сгибалась. Угу. На глаз здесь можно делать не обязательно вымерять линеечкой. Сейчас давайте, прежде чем собирать елочку, украшать, мы приступим к стволу. Так. Да. Эм, так. Сейчас померяем, она у нас будет одеваться так. Uh -huh. И у нас елочка... А, нет, где-то вот так не будет. Uh -huh. Набрала. Она будет вот так вот. Где-то примерно так. В общем, сейчас нам нужно задекорировать ствол. Uh -huh. а, так как вот эта часть у нас будет в кашпо, uh -huh. это внутри елки, нам нужно обмотать Все только средину. серединку. на ствол собирать будем дальше. Ну а сейчас приступим, пока к украшению елочкой. будем делать крону. Угу. Да? Для этого мы возьмем кружево, которое у нас есть, и у нас немножко оно будет спускаться вниз. Угу. Тоже просто приклеиваем. Причем а приклеивать мы будем немножечко присбаривая. Угу. Расстояние, глубина складки, да? ширина складки, неважно. Проклеили первый ярус. Сейчас мы будем клеить бумагу. Угу. И таким же образом. Так. То есть слой за слоем. Слоем за слоем. Причем ну вот, бумага немножко должна находить, да, на первый слой. Угу. Согнули. Ага. Вот он для чего сгибы-то у нас? Да. Чтобы не тратить много времени, мы э, ярусы доделали до конца, также чередовали кружево, бумага, кружево, да, и приклеили э, уже цветочки готовые э, бумажные для скраббукинга. Сейчас продолжим дальше украшать в хаотичном порядке, э, как вам сердце подскажет. У -у -у. Приступим к работе. чтобы закрепить, да, и она не болталась. Мы просто вырежем из обычной губки круг того диаметра, что позволит нам губка. Mm. То есть все просто. Все очень просто, да. И дреем. Так. Где-то примерно вот так вот. Чтобы она у нас закрепилась мы просто э, заклеим ага. там вот и тут вот промазываем боковушки быстро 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 да? быстро быстро, быстро. Давай. тихонечко чтобы не обжечься, прижмите губку к нашему конусу мы тоже будем елку крепить кашпо с помощью губки вот у нас остался. Что, конечно, можно алибастром, алибастром, гипсом залить. Но чтобы тоже не тратить времени много, мы сделаем проще. проще. Да, вот остаточек также дырявим. Так. Держите. Вот. И также намазываем. Смотрите нас в следующий четверг. Мы будем делать новогодний шар в стиле декупаж. Дарим за помощь в проведении мастер-класса магазин Ручная работа по адресу 1 мая 92.